Атрау, всем салам алейкум. Сегодня у нас в работе одно окошечко. Недавно на этом адресе ставили эркерное окно из 6 частей. Можно посмотреть на видео ниже, в ТикТоке либо в Ютубе. Вот. Человек на кухне теперь решил поменять окно. По комплектации у нас здесь профильная система VKH 72, двухкамерный стеклопакет бронзовым оттенком, пилкинтоновский. Две створки здесь, левая и правая, обе с ложным открывания, поворотно-откидные, обе москитные сеточки. Значит, начали демонтаж. С утра что-то опять забыл я снять. Сори. Вот. Вот так все это выглядит. Сейчас снимем откосы, демонтируем и будем монтироваться.